Krishna Shri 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 Ramayana Shri Krishna сознание. Он говорит, ну это просто труп, а пока он двигается. Но ну, скоро уже не будет. Представляете, как инфекционную русскому на самом деле в этом мире преданные воспринимать ту же самую прекрасную женщину не как тело, а как душу. А собака как ходящий кусок мяса. Как бы видит человек. То есть нам нужно понимаем, что есть ограниченное видение, с нас оно ну, ограничено, мы должны э, руководствоваться э, указаниями Шаста, да, как и Шрила Прабхупада, Чай, и наши или наших старших, то есть мы тут должны черпать знания, и тогда мы будем приближаться к Истине. Вот будет совершенное видение, а не ограниченное, как изначально было у уворочено. Дальше комментарий. Господь Хришна объяснил ему, что индивидуальное творческое существо не является самостоятельным. сердце каждого живого существа, направляя его действия. Променяв тело, живое существо забывает о совершенных прошлом поступках. Но сверхдуша, которая известна в прошлое, настоящее и Говорит, да? А вам кажется, что вы меня сейчас слушаете. Но вот все может очень быстро поменяться. Например, если кто-то от теплового удара потеряет сознание, то как бы мое обещание для него оборвется, да, его слушание тоже оборвется. Это был очень яркий пример, когда мы в одной из пятниц, когда было очень жарко, это было июле, И как ясенько бы, чистил. кружку, ну, что-то приехал, лекцию, и забыли открыть окна. Да? Вы были тогда, да? Нет, я послышал.

Каждый из нас может вспомнить известный стих из «Третьего бандиты» по номеру себя совершающей действия, которые на самом деле совершается именно вот это нам нужно постоянно вспоминать, ложное это постоянно как бы уводит от этого, что мы как бы. мы действуем Да, Введено в заблуждение нужно, душа считает себя совершающим, деятельностью, на самом деле совершается тремя годами. пожинает плоды своих прошлых поступков. получая все, что заслуживает. И чем мы можем здесь такой вывод сделать да, для себя? Что, во-первых, э, не мы создали это тело, а, точнее, это ну, как. Но создано материальная будет на выполнение своей души, но на основании наших желаний, наших прошлых поступков. Да, мы прекрасно должны об этом помнить, напоминать себе. Вот. И живое существо пожинает плоды своих прошлых поступков. То есть... Мы, к сожалению, на не имеем права никого обвинять в том, что с нами происходит. Ну, понятно, что обвинять в хороших поступках мало хочется, но если мы страдаем, то обязательно найдется кто-то, кто-то. Но мы обязательно должны понимать, что это наш заказ. Да? Все плохие, все плохое, все хорошее, что у нас происходит, это по нашей судьбе. Это мы заказали, мы действовали раньше, поэтому мы получаем именно такие поступки. И нет смысла никого обвинять, потому что они просто... Инструмент нашей судьбы, да, то есть то, что нам он положено, они просто реализуют. Поэтому ну, нужно пытаться, по крайней мере, мне сильно получается, ну, чувствую. Неизвестно на тех, кто какие-то неприятности Это этому заслуживание И с другой стороны, даже вот если кто-то вот, нам какие-то неприятности приносит, да? нашим чувствам неприятно, то даже можно радоваться этому. А почему радоваться? Да? Потому что таким образом мы можем развивать терпение, а развивая терпение смирения, мы развиваем наше истинное на эго и от ложного эго, приближаемся к Господу. Поэтому те, кто как бы не доброжелателем на самом деле они могут очень большой собственность проходить

что душа думает, что она что-то делает, на самом деле делает гономатериальную природу. И через два ангарса живое существо что-то делает в зависимости от этого. так? Стосовно Варшава 3, 51 також. Зрозуміло, якщо душа в омані перебуває, тобто дії виконують матеріально гони природи. От ми на кухні чистимо картоплю для Крішних. Хто виконує? Хто У нас є бажання, а виконує вони по нашому ворога. Ага, вони виконують, але по нашому бажання. Так. Я, я, я на машине. На машине и манет да. бризла. Меня, че как, чтобы манет бризалось, чтобы меня этот сигнал от него куда туда. Надо реагировать. Надо реагировать. на быстро Мы можем вспомнить уже историю про падающего, да, когда человек там бежал с лом бежит. Бешеный слом бежал. бежал? Бежит. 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 Слон бежал да. И как бы ему как не сигнал дал? Нет истории. Не-не-не, да. Я, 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 я. да, да. И, вот, и он как бы молился Господу, Господь помоги, как бы спаси меня от бешеного слона, как бы. его там кто-то звал куда-то, кто-то дергал, он все, нет, все, я полагаюсь на Господа, он меня спасет. И слон, естественно, нас И эта душа спросила Господа, что ж ты как бы меня не защитила еще молиться? Он говорит, я тебе посылал Господь. Всего, а ты как бы все отказывался, понимаете? Поэтому надо жить. Там есть такой прокладывай.

Ну, напевне, знаю. знаєш цей вірш Ліни Костенко Мої кохані милі вороги. Не знаєте? Такий гарний вірш. Можна швидко причину? Він такий гарний просто так і називається Мої кохані, милі вороги. Мої кохані, милі вороги. Я мушу вам освічитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдарилась в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви, мій щоденний, звичний мій тренаж. Мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі вам, що винен, як уші. Дібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок і з вами. Отож хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас, дозвольте. Якщо мене й ви сігнете в дугу, то ця дуга, напевне, буде Вольтова. так. — вона молодиці на костер? Вона дещо так. Вона філософ, вона дуже, її називають найбільш таким філософічним поетом. Її навіть висували на Нобелівську, висувають Нобелівську премію, але там така умова, що має бути. Достатня кількість перекладів різними мовами, щоб прийняти. Ну, видно, стягнуть, щоб не дати, бо Нобелівську дають тільки в живі теплі руки. А те, що вона гідна цього, їх зберегати може багатьом. Ну, це дуже сильний Да, Я хотів спитати, якщо ми розуміємо, що вони не Діють. То, что мне, как живые источники, делать из ответственности? Мы желаем, вы действуете, правильно? приходят на То есть, есть есть, мы... Мы замовники. Потому что, как бы гуны делали За рухи, за рухи, що, рухи, у вас таке бувало по цьому правду, що у вас, у вас от, пориває, кудись тягне, ви відчуваєте, що ну не треба. А ви всередині каже, так все одно ти це думаєш. У мене таке є. І все одно другу натягне, бо якесь бажання, воно вже неправильно, неправильно сформоване, але воно є. І, E Менее, что, а мы делаем то, что нам хочется. Да, это века тяжелое Мы когда просыпаем то, что каждый день мы делаем выбор, предаваться к или предаваться.

мешать нам вернуться назад к Богу, устраивая в нашей жизни разные проблемы и испытания. Мы должны всегда осознавать свое бессилие перед могуществом материальной природы. Начиная духовную жизнь, мы в каком-то смысле объявляем войну материальной энергии. Материальная энергия старается полностью поработить обусловленную душу, поэтому, когда обусловленная душа пытается обрести духовное знание и вырваться из ее ботки, материальная природа изо всех сил старается помешать ей. Проверяя искренность начинающего трансфердепуталистам, материальная энергия, Майя, Слайт, мы все новое, новое расширение. Природы, да? один и тот же водитель скоростном автомобиле едет гораздо быстрее, чем в обыкновенной машине точно так же, в соответствии с указанием силы души, материальный природа создает для каждого А є якийсь механізм, щоб себе від цього убезпечити? От це, мам, любя, Дякі, бахті. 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 Ну, Але ж бхакти теж буває різної якості в різних будах. То яке саме в можна бути певним, що це те, яке мене, незважаючи на ці мої безлузді... Божаняки с породышью, может, там, да, то есть, была за это, была за это, А он молится креще, что дорогой Господь, пожалуйста, не слушай, но мы можем, можем, Дело в том, что вот это йога, член, чай, на аппетель, на сабботер, когда мамчи йога, тебя облечали на падхью, на сабаты, когда... Как там? Заниматься математикой. 12-16. Вот тот, кто целиком посвящает себя предназвужению, ни при каких обстоятельствах не отклоняется от этого пути. преодолевать время, не думая Он делает все так, чтобы мы э, спустились на него и, и действительно очень легко, но если по ходу милости Кришны мы вспоминаем документы Кришны и начинаем молиться Ему чтобы Он просто позволил оставаться помните, ему, дал правильные слова просто чтобы Кришна помог потому что если э, понимаете как может тоже мы, на, мы делаем весь милостырь Инстинктивно, когда у наш адрес проявляется такая агрессия, то мы, если мы ну, слабо практикуем, плохо практикуем, невнимательно повторили джаку, то мы автоматически опускаемся сп... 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 на этот же уровень. У нас есть свобода выбора большая, да, Господь, А в остальном мы полностью под контролем магии. Индивидуальная душа всегда находится в власти Верховного Господа. Поэтому ей долг передать ему как носить Следующий в следующийся. Простите, пожалуйста. Вот этой истории э, с Думаем mm -hmm. Он хотел царства. Yeah. Больше всего его деда. Yeah. И уже он увидел Господа, и он сказал, я не хочу. Ну, в шоке, слава Богу, сказал, что... А так 36-46 тысячах годов. Уже поздно. Это же я задаю сейчас. Вот это, если сейчас, сказал насчет свободы, я вспомнил замечательную иллюстрацию, что